Эти комментарии на ютубе такие странные. Они так сильно отличаются от того, что люди действительно говорят. Хорошо, что люди действительно так не общаются в реальной жизни. Какой-то трындец. Я извиняюсь за то, что так влез бесцеремонно. Так что я хотел? Ах да! Я хотел, чтобы вы посетили мой канал и оценили его. Спасибо, что послушали. Ивангай, удачи тебе! Бред какой-то. О, хрень какая-то. В 2005 мне было 17 лет, пока ты был пи***ком. Заткнись, а. Твою ж мать. А я была крутой репкой. Лера, черная пантера? Ивангай, ты крутой. В детстве. Ивангай! Гитлер! Was ist das? Es ist eine Lüge. Ich bin nicht Hitler. Ты такой милый! Был. Пацан сказал, пацан! Сделал! Ты чё, дурак? Пацан сказал, пацан. Пацан. Ивангай, come to my channel, please. Thank. Ивангая Америка купила. Провокация! Ложь! Вранье! Ты живешь в США. Может быть, ты англичанин? Ага, США-нин. Ваня, Ваня, ты воняешь! Воняешь позитивом! Иван, пожалуйста, убери тату. Какую? Эту? Ну хорошо, ладно. Ладно. А правда, что ты Ванга? Ванга была моей прабабушкой, и все ее способности я перенял. Вы же не думали, что я просто так назвал себя Ванга и... Да это все логично и понятно. Почему мои видео настолько популярны? Потому что я всегда знаю, что будет популярным в будущем. И я первым снимаю эти видео. Вот так вот я использую свой талант. К примеру, Я вангую, что следующий комментарий будет дебильным. Просто тупизм. Просто дебилизм. Как я тебя ненавижу! Ты своим долбанным характером портишь людей! Тебе пора лечиться! Я таких, как ты, никогда не видел в войне! От тебя толку не было бы! Как и в мире прогресса! Ты псих! Часть! Ивангай лучший, а его аудитория взрослые, адекватные, не бомбящие люди. Нет. Что ж, гайсы, Все эти комментарии настоящие, и я взял их под своими видео. И это только малая часть из подобного. Насколько сильно отличается то, что мы пишем в интернете и говорим в реальной жизни. Уверен, все люди, которые это писали, в жизни бы совершенно такое не сказали. я не требую никаких соответствий, что если ты такой в реальной жизни, то будь такой в интернете. Нет. Многим интернет за это и нравится, что они могут быть там какими угодно. Бывает даже такое, что в жизни ты порядочный, тихий, тихоня, а в интернете ты лайкаешь мои видео. Обезбашенный просто! Видео мы! Тебе надо к психологу. Я не умею клянчить лайки. Я не знаю, как это делать. Ну, а на этом все, ребята. Если вам понравилось это видео, то почему бы не подписаться на канал, не поставить этому видео лайк? А с вами был Ивангай. Всем бай-бай, гайсы! Слышь, пацан, или может не пацан, подпишись, не ленись на канал. Лайк поставь, если что он выглядит, будто палец, который направлен вверх. Быстро подписался.